Благотворительный фонд «Антон тут рядом» запускает инклюзивный фотокружок и киномастерскую для аутичных подростков от 13 до 18 лет в городе Санкт-Петербург. Детей бесплатно научат снимать кино, писать сценарий, работать с камерой и героями. Одним из ведущих является фотограф из Якутии Алексей Павлов, призер и финалист многих российских и международных конкурсов и фестивалей. Чтобы стать участником, нужно написать мотивационное письмо на почту info@antontut.ru.